Да, да. О, есть, есть. Скажи, что они будут. Работаем. Меня зовут Малика Мурайда Алексеевна. Я и моя семья четверо лет проживаем более 33 лет в этом доме. В половинке дома. Отсюда не видно, что это половинка. Значит, пока проживали где 20 лет, беды, не знали, пока живут. старый совладелец второй половины дома. Пока, Лично в 2001 году покупает половину Вторую аварийную половину дома. А, судья тогда еще Харьковского хозяйственного апелляционного суда, Будовиченко Александр Сергеевич. Он приходит к нам знакомиться много раз. То есть на протяжении 2001-2003 год он приезжает со своей женой Коля Еленой и ведут переговоры, предлагают как угодно. У нас две сутки, у него четыре аварийные половины, у него нет воды, нет, канализации. Он предлагает несоизмеримые, то есть за полцены предлагает нам продать нашу половину. В наш был теплый дом. Здесь выросли, родились, мои дети. Здесь и сейчас вырос у дочки уже внук. Вот он его вы можете его Потом Има, Има. То есть и мы мы говорили что-то соизмеримое, ну как, потом возможно было. потом ну, вот вот, вот снести гараж, у нас был гараж на вот этом месте, снести э туалет и ванну, потому как выски трактовал, что это мешает провести ему эту канализацию. То есть 4 года были суды, мы выиграли все апелляции, в апелляционном суде судья правительства не разрешил ни гараж, ни, суть, ни ванну, ни прихожую. Трактовал, что есть разрешение по меже соседа слева по Минской. И это хоть и самострой был, но платился штраф и, и согласие соседа. Прихожая и сама треугольная. Но Давиченко успел снести вот гараж, который стоял. Вот вы наш дом, если сейчас поцарапать, он такой, с красного, с белого кирпича. Это сделана шуба. И сейчас он приобрел такой вид. 2004 году, а через месяц вносится упала Бородина, что нельзя сломать гараж. То есть документ этот здесь есть, я его могу показать, все документы здесь есть. То есть незаконный снос гаража. Зачем человек затих на 4 года? Но вопрос в суде не решен. Разделяющая стена от дома владения была деревянная. год очень старой постройки, 1927 года постройки. Суды не обязали его приватизировать, не обязали совместно построить стену которая уже гнила, у него 12 лет течет крыша нам под разделяющую стену, течет вода, отключен газ. И мы сделали большую, конечно, ошибку. В 2008 году мы сделали сами разделяющую стену. И не дождя. Потому что она уже рухнула, мы о, спасались о, в... О, в... О, И о, начали вверх делали о, о, сама судьбе. Вот о, что, о, что о, трактуется о, как, о, как о, трактуется о, сейчас выски. Иске. Выски иске трактуется, Ровно год мы судимся. В выске написано, снесена старая будивля полностью, построен новый дом, без самострой. Понимаете, человеку надо. А раз самострой, есть определенный, там решения первого, самострой сейчас нужно. Но вы, любой из вас, я приглашаю в дом, вот журналисты Интера уже зашли, там невооруженным глазом видно, что старый дом, там трамвайчик, кухня, комната, комната, видно. По ремонту, по состоянию пол еще у нас с уклоном. То есть мы строили, чтобы разместиться вверху уже. Дети не могли разместиться. Вот. Чтобы уйти от ответственности суда, Довиченко Александр Сергеевич делает что? Он делает мену на свою родную сестру Плотников. А гражданку Российской Федерации, село Разумное, а, здесь все документы тоже есть. И я вот через 11 лет на суды ходят представители молодые люди. И я наконец-то весной в этом, когда выносится решение с снести дом, хотела нашла, наняла водителя, нашла всего разумно. И выходит человек, какое мое было удивление, вы, сестра Удовиченко, да, она не скрывает и не понимает, что надо... А вы понимаете, что вы со мной судитесь 11 лет, зачем вы смотрите? как сужусь? То есть плотникова не знает о судах. Она, человек за 50, она, говорит, «Я в Харьков не ездила, а доверенности никому не доверяла э, вести дела сюда. Понимаете, какая дура. Мы, к сожалению, не записали свидетельств, только водитель. Водитель Ефремов Леонид, он возил житель Белгорода, он четко это все слышал. Когда мы взяли с большим трудом, в Харькове не дают э, документы, только по... И То есть, тогда мы взяли, что Плотникова в Белгороде по запросу является родной сестрой Удовиченко. Здесь написано, что фамилию изменила в связи с вступлением в на Плотникова. Вообще ее девичьи Удовичи. То есть это ответ ЗАГСа Российской Федерации. Вот. Получается, что используя, чтобы не фигурировать в судах, используя свою власть суды первой статусе, в первой статусе, Я повторюсь, сносить можно второй этаж, самострой, но снести дом, где люди, он не изменился никак. Прожили 33 года, чтобы выполнить указания судей высшего хозяйственного суда и члена высшего совета суда, Александра Сергеевича. Потому как они зависят от него, и он, он назначает судью, он снимает. Дверь, пожалуйста, если не дают, будет принято решение о сносе дома. У вас есть вариант, куда идти? Вросток, где вы будете жить? У нас, и те, у нас находится только мама, которая плачет, не может говорить. Она живет в однокомнатной квартире на Алексеевке. Разместиться нам там всем, это будет просто невозможно. Ну как возможно, но это... Но мы будем пытаться любыми способами. Я вчера с, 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 садилась, я написала... А президенту письма президенту не доходят. Их отправляют в юстицию, а юстиция пишет всякие отмазки, что в суды не втручаются. В юстиции находится этот же Удовиченко, Александр Сергеевич. Я писала уже Яценюху, решение первое, сносить весь дом под корень, понимаете? Снести весь дом, не самострой вверху, а снести весь дом, чтобы захватить весь участок. И у него четыре сотки, у нас две. Суд. Как, какой суд, какой суд вынес решение. Суд вынес щит, Держинский суд, первая инстанция, судья Грищенко вынесла антиконституционное решение сносить весь дом. Ну почему же? Потому что э, меня представитель Атудовиченко, он ведет суды как адвокат молодой головой, он шел, кожир, а у меня в зале прям перед заседаниями Дзержинского суда. Все будет как не судьба. А Но да, вторая сторона утверждает, что весь ваш дом самостроен, поэтому... Будет... Да, но это же ложно. Вы можете зайти в дом. И у нас есть техническое заключение с лицензией. Здание дом проектов, находится вот здесь. Техническое заключение с лицензией. Где говорится, дом внизу 27-го настроения. строения. Подвал прыгали, дом ковыряли. Вверху только самострой. То есть суды не берут во внимание техническое заключение специалистов антиконтурных лицензии многолетней. Не берется во внимание технический паспорт, не берется во внимание, что это наследство мое после смерти отца. Э, здесь документы все у меня. Вот они. Не берется во внимание, что это умер отец внизу. То есть человек, если снесет весь дом, он может, он не давал 12 лет приватизировать, он захватит весь участок. Он захватит весь участок. 12 лет по суду Приватизировать мешает, не дает. Если самостоятельно, Пытались отключить да, я выходила и как угодно показывала а, документы, что дела еще ведутся в высшем в суде, но воздействие видно сильное у девиченко, даже вышеспециализ на вышеспециализирован. Мы не ожидали вышеспециализированного повторяю, где жили люди 33 года, не, не верхний самокрой, а снести весь дом. То есть настолько безграничная его власть. <клес> <клес> Я, человек, почему? Почему? Я предполагаю, мы четко даже писали уже и выше специальный что это рейдерский захват. В престижном районе, на городе Шахиловке, двух суток земли с целью захвата всего участка Шахиловка, чтобы его потом в итоге продать за 200 тысяч условных единиц. Да, такие цены сейчас. Тут живет маленькая Райда Алексеевна, хозяйка, муж мой маленькая сын маленькая Евгений, дочь маленькая Рыжикова, сейчас уже Татьяна, и внук Рыжикова,